началось? Я пил из этого фонтана в ущелье Рима. Теперь, не замочив кафтана, канаю мимо. Моя подружка Микелина в порядке штрафа мне предпочла кормить павлина в имении графа. Граф, в сущности, совсем не мерзок, он сед и строен. Я был с ним по-российски дерзок, он был расстроен. Но что трагедия и измена для славянина, то ерунда для джентльмена и дворянина. Граф выиграл. На клубничке лаком, в игре без правил, он ставит Микелину раком, как прежде ставил. Я тоже, впрочем, не в накладе, и в Риме тоже, теперь есть место крикнуть «Бляди!», вздохнуть «О боже!». Не смешивает пахарь с пашней, плодов плачевных, потери точно скот домашний, бредет кочевник. Чем был бы Рим иначе? Гидом, толпой музея, автобусом, отелем, видом, терм Колизея. А так он место грусти, вы и двери заперты, склоненные в баре, и двери заперты на Вия, ты в Ефунаре. Сидишь, обдумывая строчку, и пригорюнившись, глядишь в невидимую точку, почти что юность. Как возвышает это дело, как в миг печали, все забываешь, юбку, тело, где как кончали. Пусть ты последняя рванина, пыль под забором, на джентльмена-дворянина кладешь с прибором. Нет, я вам доложу утрата, завал, не пруха, из вас творят аристократа, хотя бы духа. Забудем о дешевом графе, заломим брови, подать мы в миг печали вправе, хоть с принцем в крови. Зима. Звенит хрусталь фонтана, цвет неба синий, подсчитывает трамонтана иголки пинии. Что год от февраля отрезал, он дрожью роздал, и кутается в тогу цезарь, верней апостол. В морозном воздухе, на редкость прозрачном, око невольно наводясь на резкость, глядит далеко, на север, где в чаду и дыме, уют червонцы, Европа мрачная, я в Риме, где светит солнце. И опасно к державы дикой, с разбитой мордой, другой, не менее великой, прием уж гордый. Я счастлив в этой колыбели, мус, право, грации, где нас и Вергили пели, вещал Гораций. Попробуем же отстраниться, взять век в кавычки, быть может и в моей странице, как в их табличке, кириллицей не побрезгов, и без ущерба для зрения, главное изрезы взглянет Эфтерпа. Не в драчке я считаю счастье, в чертоге царском, но в том, что, побручив запястье котлом швейцарским, остаток плоти, терракоте, подвергнуть сине, исколотой баонароте и промине. Спасибо парки, провидения, ты, друг издатель, за перечисленные деньги, сего податель бьет шоколадок, баонакота в центре мироздания и циферблата. С холма, где говорил октавой, порой иною, дас, созерцаю величавый вид, ни купола, ни черепица, сосовые отцами, то мир скормившая волчица спит вверх сосцами. И в логове ее я дома, мой рот оскален, от радости ему знакома, судьба развалин. Огрызок Цезаря, атлета, певца тем паче, есть... есть вариант автопортрета, скажу иначе. Усталый раб из той породы, что зрим все чаще, под занавес глотнул свободы, она послаще. Любви, привязанности, веры, креста, овала, поскольку и до нашей эры существовала. Ей свойственно к тому ж упрямство, покуда время не поглупеет, как пространство, что, впрочем, вряд ли, семя, злом чертополохи, даст из задушливой эпохи, в любом пейзаже, даст из задушливой эпохи, побег и даже, сорвись все звезды с небосвода, исчезни местность, все ж не оставлена свобода, чья дочь словесность. Она, пока есть в горле влага, не без приюта, скрипи перо, черней бумага, идти минута.